сделать большую, да, то мы тогда шарик делаем побольше. Si on va faire une grande rose, on fait une boule forcément plus grande. Выкладываем. On la pose sur les capsules. Вот. Работать я буду сейчас большой кисточкой, а потом, может быть, где-то маленькой. Видите, вот, кстати, у меня какие-то пушочки. On va Я поэтому travailler. переворачиваю со стороны, где нет пушков. Là, on va travailler avec le gros pinceau. Là, il y a des petites particules, des petits poils. C'est pour ça qu'on le retourne. Сейчас я разминаю. On aplatit légèrement en petites boules. Enfin, une grosse boule. Делаю такую лепешечку. Un petit Плоский такой pancake. плоский кружочек. Даже если вдруг он у вас будет не совсем ровный, круглый, ничего страшного, потому что мы в любом случае не будем создавать идеально ровную розу. Она у нас будет такая поживее немножечко. C'est pas grave, ce sera pas un rond idéal. Теперь смотрите, я разжала. Сейчас вы обратите внимание на толщину. Видите? Bah, regardez bien l'épaisseur de la résine, Она не de la слишком plastique. тонкая. Pas trop fine et pas trop épaisse non plus. Беру дот или иголочку, ну, что-то острое. On prend quelque chose de bien pointu, ou aiguille, ou d'autres très fin. И вот так вот прорезаю спиральку. Et elle découpe une spirale. И я Avec ça. советую вам сначала не тянуть, а сначала так вот пробить точечками. D'abord on fait avec les petits points, et après on va couper. Чем больше розы, тем больше вот этих разных завитушек. Si la rose elle est grande, la spirale elle est plus... Я беру.
То есть, смотрите, я его чуть-чуть rастянула, чуть-чуть прижала, прохожусь по контуру и немножечко снизу подчищаю и приподнимаю. Alors, ce qui concerne le deuxième niveau, là, on a commencé à aplatir, mais on aplatit juste un tout petit peu. Et en même temps, on repasse pour nettoyer et pour remonter les bords. Видите? Прижимаю сверху, подчищаю снизу. И вот так вот несколько раз. Таким образом, у нас серединка, бутон у нас будет не плоский, а будет уже приподнятый. Alors du coup, on aplatit au-dessus et on soulève les bords au-dessous. C'est pour ça le milieu de la rose, c'est presque comme un bouton de la rose, il est volumineux. Alors, du volume, il est haut. И так несколько раз, пока нас не устроит результат. Et comme ça, on passe autant de fois qu'il faut. Comme ça, quand le résultat sera parfait pour vous, pas vous arrêter. Обязательно подчищаем края. То есть, если у вас где-то немножечко разрывается контур, обязательно его выглаживайте. То есть, немножко смочите кисточку, чуть более влажной кистью выглаживаем контур. Les contours, c'est super important. On lisse très bien les contours. On peut passer 10 fois s'il faut, mais ils doivent être bien lisses. То есть вообще вы должны стараться, чтобы у вас форма была очень четкая, гладкая, без рваных каких-то вот краев, потому что потом, допустим, мы эту розу, к примеру, не будем тонировать, а если вот мы бы тонировали, то когда вот мы проходимся в конце гелем, то все вот эти надорванные края, они еще больше выделяются, особенно когда протонированы. Parce que la forme, elle doit être bien nette et bien lisse. Parce que quand on va mettre la peinture, le gel, on va voir tout de suite que les bords ne sont pas nets, il y a des petits trous. Voilà. C'est pour ça, pour colorer derrière, il doit être parfait. Вот. Теперь смотрите, я вот здесь вот серединочку, я ее прорезала сначала, да, а могу потом еще дальше дотянуть, еще больше завернуть. То есть у меня получится еще более закрученная, чем изначально, когда я прорезала этот завиточек. Ce qui concerne le milieu, de toute façon, vous avez déjà bien aplati, vous avez presque fini de lisser votre rose. Et là, vous pouvez retravailler le cœur de la rose. Vous pouvez faire la spirale encore plus spirale, plus courbée. Вот. И сейчас я вроде бы ее подготовила. И у меня начало тени. Так, вот там идет у меня сама глубина. В конце я еще раз, перед тем, как я буду это все полимеризовать, я еще один раз прохожу кистью, вычищаю так, чтобы вот эта тень у меня была четко, чистая, чтобы там не было таких вот каких-то мутных моментов, она должна быть идеальной. Alors du coup, il y a l'ombre. On nettoie encore une fois pour que l'ombre soit idéale. On repasse, avant de mettre la couleur, avant de catalyser, on repasse encore une fois. Du coup, dans cette technique, on nettoie vraiment beaucoup de fois. Ah ouais, ah oui, Всё. voilà. Розочка наша готова. Ну, само собой, что чем больше розы, тем больше у вас будет вот этих вот ярусов закрученных. Смотрите, я же могу сделать только розочку, вот такую вот маленькую, как бутончик, да? То есть вот такая полуракушка получится. Можно делать, чем меньше розы, тем меньше заворотов. Alors, ça dépend de la taille de la rose. Si la rose est petite, alors il y a moins de spirales. Si la rose elle est grande, il y a beaucoup de spirales. Oui, d'accord. C'est pour ça qu'on va travailler plus sur la grande rose que sur la petite. И очень важно тут в серединочке завернуть ее. Красиво. Et le plus Не important, c'est оставляйте вот толстую серединку, вот прям вот максимально, насколько возможно, насколько она там закручивается, настолько вы закручиваете ее. Заворачиваете, подчищаете. le plus important, c'est faire le cœur bien enroulé. Bien. On laisse pas une grosse goutte de Tu la vois bien? la plastiline, oui. Tu la voyais bien? Я положила вот этот шарик прямо на контур предыдущей розы. Когда я буду разжимать, растягивать, то у меня немножечко ляжет одна роза на другую. Это красиво будет. Là, ce sera joli parce que cette rose, elle sera surposée sur notre rose. Là, elle a collé cette balle vers l'autre rose. Et quand elle va aplatir, forcément, ce sera surposé sur notre rose. Ce sera très joli. Superposé. Superposé, pardon. Je sais pas ce que j'ai dit. Non, surposé. Вот, маленькая Avec розочка. Ouais, mais on a compris. Только вот так, да? Только один ярус завиточка. Pareil, là. Ici, Один il y a ярус juste и un seul niveau. серединочка. Il n'y a pas de niveau comme dans la grande rose. On travaille tout de suite un seul niveau.
on trace notre spirale, Après, on la nettoie. on nettoie avec le pinceau et après on commence à aplatir sans trop aplatir les bords. И Et on ne sait pas faire tout ça du premier точно coup. так же, как в предыдущий, да? Прочистила, и теперь прижимаю. В принципе, все то же самое. Du coup, on fait la même chose, mais sauf que c'est juste sur un seul niveau. Le plus petit, oui. До того, как я начну работать над бутончиком, над внутренней частью, то я еще раз прохожусь над первым ярусом. Avant de travailler le cœur, on aplatit, on repasse encore une fois sur les pétales du premier niveau. C'est un rose à un seul niveau, mais on va dire le cœur, c'est le niveau à part. Знаете, иногда такое бывает, что вот вы начали работать над цветком, и вам как будто бы не хватило материала для серединки. Да, вот у вас там вот вы растянули, и в серединке не хватает материала. Всегда можно заполимеризовать, ну то есть закончить розу, сполимеризовать. И там, где не хватает, добавить кусочек и дотянуть серединку, то есть еще больше ее закрутить. Получился край. Я вот здесь могу подложить еще вторую кисть и немножко его утончить. Вот именно по этому краешку. Là, elle dit que le rebord est un peu trop épais. Bah, pareil, on retravaille encore une fois. On remonte, on aplatit. On se lève un tout petit peu. Et voilà. Ну что, можете садиться работать, кто понял. Сейчас я, или посмотрите еще раз, как я буду подтягивать краешек. Là, on retravaille avec deux pinceaux. On remonte. Видите, немножко неудобное такое положение снизу, но ничего страшного. Я так аккуратненько подкладываю, уже подстраиваюсь. On remonte le bord et on aplatit un tout petit peu. Вот. И здесь легко будет поднимать какие-то вот края. Вообще, когда мы работаем по глянцевой поверхности, вы можете поднимать края